степи горели полчища костров. У каждого костра своя причина. Один был виден с 1000 шагов, другой же трепыхался, как лучина. У яркого огромного костра сидело молодое поколение. Вокруг шумела лихо детвора. Лежали рядом ветки и поленья. Огонь облизывал доставший небеса и освещал на сотни миль пространство. И отражались пламенем в глазах единство и пока что постоянство. Таких костров была почти что треть, другая треть пониже и поменьше, но тоже успевала всех согреть. Собравшихся вокруг мужчин и женщин, там, где земля шла с небом на таран, сидел старик один и зябли руки. Виднелись шрамы от глубоких ран, и хрипотой пробулькивали звуки. Ты одинок и не замерз в ночи. Сырые ветки еле-еле греют, и сердце перебежками стучит, и пальцы по-предательски немеют. Старик промолвил: утекают дни, и жизнь прошла, очаг мой разворошен. Теперь кого вини или не вини, я всеми позабыт, давно и брошен. Огонь мой раньше звезды доставал и собирал родных, друзей и близких, и всех теплом своим нас согревал. И не пугали расставаний риски, поддерживал его я сколько мог. И ваших дров на много дней хватало, но манит всех таинственность дорог, и пламя потихоньку угасало. Сберечь их всех мне не хватило сил. Дожди все чаще, холоднее ветер, и думаю, а жил или не жил на этом справедливом вроде свете. Потухнут скоро угли, мне пора. Кого просить, наверное, не надо. А может, не хватило для костра мне ваших слов, тепла и нежных взглядов.